e 好好好 5.56 поступило сообщение от пункта связи второй части о том, что за, прошло загорание на территории пищевой академии, э, канатная 112. Значит, прибывшие подразделения в составе двух автомобилей э, пошли в разведку, установили, что площадь пожара состоя, состояла 300 квадратных метров. Были поданы нетушащие средства в виде двух стволов «Б» и двух стволов «А». Сложность пожара заключалась в, в большой площади пожара. Но пожар был успешно ликвидирован. Были э, подразделения по второму номеру вызова. В технике задействовалось 6 основной, 6 основной техники плюс э, спецтехника седьмой э, части в виде э, авт, автомобиля газодомозащитной службы и автолестницы третьей части. Начальник второй части Шитра Андрей.